Я вчера был на заседании Громадской Рады, в администрации. Там було питання ну, номер один, це питання Єлівщини. Mm -hmm. Ми вже десь читали, ситуацію. І мене сталося враження, що ну, депутати міської ради хочуть, да, вони, ну, РЛП, да, і вони подали звернення на обласну раду. Депутати обласної ради теж нібито хочуть, вони теж там... Ну, oh, yeah, Але разом вони не хочуть <coughs> так вирішити. Вони одне одного там на Сердюка кажуть, що Сердюк щось не виконує мельник, мельник, э, цей. Мельничук каже, я подумал, большинство eh, в, в Верховной ради, да, так само, в областной Раде партии регионов, в Минське ради Раде партии регионов, ну, фактически. <х��> нет, нет. нет. Может, вы их там посадите, где-то там у Хамилка, у Мельниковского, и скажете, пацаны, давайте точно решать Ну, давайте так, спасибо. Не, ну, это так. Не, я понял, <плеч> Павел, но, смотрите, давайте, вы же не привлете не преувеличивайте мои возможности, но как я могу Мельничука, Мельничуку, зампредседателя областного совета, сказать, слышишь, Валентин Васильевич, давай-ка мы поедем вот куда туда, куда вы сказали, и будем там о чем-то говорить. Ну, это так, э, да. А если серьезно, я вам скажу так, чтобы мы понимали. Вот э, мы за, мы вчера, у нас вечером была фракция, э, партийная фракция. Вот. Мы обсуждали этот вопрос, и как раз где-то в середине фракции приехал от заседания громадской рады Александр Викторович Сердюк. Вот. ну мы, мы говорим, давай рассказывай. Он нам все это дело рассказал. Перед этим я встречался со Светланой Васильевной Пастелицей и активистами, они приходили ко мне, мы тоже этот вопрос обсудили. И я вот услышал, и они мне тоже говорят, ну, якобы Сердюк с Титаренко занимают какую-то неправильную позицию. Вот. Естественно, я переговорил с Сердюком и переговорил с Титаренко. Вот. И мы должны с вами понимать, в первую очередь Титаренко, вот, это, скажем так, специалист вот этого направления. И он разговаривает на довольно-таки понятном профессиональном языке как это выглядело вы же там были наверное не один раз вы видели и мне юрий владимирович объяснил вот она есть карта вот есть границы в чем стал вопрос то есть по поводу желания желание оно есть и мы вчера на фракции приняли я думаю правильное решение чтобы прекратить все нуоциации по этому поводу мы сказали давайте в конце концов мы этот вопрос начнем и закончим и мы как взрослые люди мы понимаем чем быстрее мы ну как хотите, понимаете, то ли разрулим, то ли разрешим этот вопрос, вот, а люди получат парк. Но я вам хочу сказать, этот вопрос, он уже вот с такой бородой и политической, вот, и есть еще одна сторона, как она выглядит, в том числе и там, из членов Громадской Рады, там уже появились люди, которые уже пытаются эти вот красные линии каким-то образом куда-то двигать. То есть одни заинтересованы а, в получении парка, другие преследуют какие-то уже свои интересы. Поэтому мы это прекрасно понимаем. И вот Титаренко, он и говорит, говорит, коллеги, вот они границы ныне существующего. Что есть? Вот первоначальные границы, но там есть какие-то замельные делянки, которым по документам и более 20 лет есть дача это вот я на ту сторону крайней загадки беру да вот вот есть туда это вот я говорю как как мне человек рассказал да есть это и он объясняет вот эта земля такая вот это такая это вот такой документ уже некоторые документы подтверждающие скажем так ну право использования этих участков пришлось вынимать из архива вот. Но вот он говорит, вот реально картина такова. И хотим мы или не хотим, вот, это как примерно у Дымшевского с общежитиями. Вот, с точки зрения права, вот, эти люди будут отстаивать свои интересы. Поэтому давайте мы сделаем таким вот образом. Вот четко определим эти границы. Что-то там звучало такое в районе 150 гектаров, вроде бы, вот, как я на слух помню, он мне говорил. Или даже 159. Он говорит, мне задают вопрос, где еще там больше 10 гектаров? Он говорит, Натя, возьмите фломастер, обчертите, как вы видите. Представители чертят и захватывают ту сторону боевой. Вот так, понимаем, да, если ехать от улицы Ленина туда вот в сторону Ракосовского, то с правой стороны мы тоже видим вот этот лес. Вот. Он вообще никакого отношения к Эльоше не имеет. Но там есть дома, если вы знаете, жилые дома. И есть дорога городского значения. А если это РПЦ, то тогда надо э, даже ведро щебня туда высыпать, это надо брать уже разрешение. Поэтому мы за это, и сегодня утром у меня были депутаты, притом разных фракций, вот, был секретарь, был секретарь, был Титаренко. Мы приняли решение, на следующей неделе собираем как форум такой, присаживаемся, выносим определенное решение и по поводу позиции Сердюка. Коллеги, мы должны понимать. Как только мы, я еще раз декларирую, мы за быстрейшее узаканивание и создание парка, чтобы люди получили парк. Но для того, чтобы парк функционировал и не превратился в то состояние, в котором он сейчас есть, надо гроши. То есть надо создавать коммунальное предприятие. Территория довольно-таки немаленькая. Коммунальное предприятие, оно не может существовать, скажем, созеленителя там и, например, еще какого-то человека. Должен быть и директор, и бухгалтер в полном объеме в виде. И здесь я понимаю Сердюка, поскольку мы привлекли сюда и передали областной раде, мы и, наверное, скорее всего, задаем вопрос. Источник финансирования. Источник финансирования. Но это не станет препятствием создания парка. Просто позиция, вы правильно сказали. И не надо только думать за, за большинство. Вот поэтому мы примем четкое, понятное решение и пропишем предложение со всеми составляющими, в том числе и, как мы видим, источник финансирования. И мы для себя решили таким образом, ну скажем так, ну вот в максимально короткий срок, этот вопрос он должен решиться но вот я говорю две проблемы это вот границы у меня я скажу я полностью за это ну вы же видите это, мне не интересно там да? и второй момент это источник финансирования почему ну можно подойти а бы как нет это тот вопрос который надо подойти взвешенно и четко его организовать а КП будет, ну... Так вот я вам и говорю, областной совет, насколько я понимаю, я же не был на, я не участник переговорного процесса, не участник заседаний э, громадской органи... это, рады, да, вот, по этому вопросу. Там были определены участники, в том числе и от горсовета. Вот, но я вам и говорю, вот мы хотим выработать четкий механизм, чтобы не было пинг-понга. Ведь все за, но когда доходит вопрос, а кто финансирует, вот тут вот знаете как это, по принципу старшего и младшего брата. Понимаем, да, о чем мы говорим? Спасибо. Сергей Александрович, позволите вопрос? Да. Здравствуйте, коллеги. Добрый день. Да, мы да, уже с вами, знаю, мы не раз, раз с вами стали. На записные, нет, ага. вы, вы знаете, что работает, так задавайте вопросы. Сергей Александрович, каким образом планируется использовать то ПДП? территории лесопарка Ливщина, которая разрабатывалась в прошлой каденции, на которой вытрачено более 280 тысяч бюджетных денег, и основной целью которого было вызначение самой меж-Яливщины. Я вам не смогу ответить на этот вопрос. Это, скорее всего, я думаю, вы можете ответить на этот вопрос, вы депутаты со стажем. Вы депутаты со стажем. Я, в принципе, Сергей Александрович, подстучи, я депутат Первой кадры. Я, а, я, я просто не хочу понять. Ну, да, вот смотрите, я да. вопрос, он довольно-таки говорю, наболевший. И я для себя вижу основную задачу снять с него вот эту политическую бороду. То, что люди парк захотели, и никто не против. И парк должен быть, и он будет, и это будет факт. Вот. А это уже вы сейчас задали вопрос, ну, на который, по крайней мере, мне надо сделать ну, просьбу для того, чтобы показали вот эти вот финансы. И в любом случае, вы же понимаете, вот, скорее всего, Александр Викторович Сердюк, он бы, наверное, на этот вопрос ответил бы четко. Это не совсем вопрос как бы по мне, потому что он профильный зам. Вот. И я не буду здесь сидеть... и выдумывать, знаете, вот мы же о конкретных вещах говорим. Поэтому я говорю, я сейчас не могу ответить, вот, но если вы говорите, что были выделены деньги, и организация, по всей видимости, специализированная, отработала, отработала так давайте мы увидим. Вы знаете, где эту карту взять? Это кажется, презентовалось депутатскому корпусу после того, как вообще возник этот вопрос с введением моратория на дерибаны и ливщины, которые у нас витает до сих пор в воздухе, к сожалению, в воздухе, а не по земле ходит. Давайте я действительно за то, чтобы мы его поставили на ноги, на землю, и он действительно пошел нормальными. Я думаю, ничего не мешает, мы с вами коллеги. Единственное, что я просто, может быть, вы действительно, что поскольку вы заняты были в Верховной Раде, я вам довожу до ведома, что такой проект есть, он был для служебного пользования грифом поставлен. Почему? Потому что именно та территория, про которую вы говорите, э, а именно вот если ехать от боевой по ну от Ленина по боевой с правой стороны он тоже входит в территорию Яловщины, туда же, это только лесопарк, не РЛП региональный mm -hmm. ландшафтный парк, а лесопарк Елевщина. То есть это немножко... Ну, скорее всего, так. Понятия. Вы просто, видно, изучали Но этот вопрос. Он входит туда и засекречен именно из-за этой части. Почему? Потому что там есть водозабор, а это вроде бы как не для широкой огласки. Нам так объяснили. Водозаборы, они относятся к категории спецобъектов. Это правда. Присутствуют и здесь, они были присутствовали на той презентации, видели эту карту, то есть мы ее все видели. Я вас понял. Территория есть. Я вас понял, Шампро спасибо. Я... Спасибо. Нет, в этом проекте нет границ участка, нет. <свят> вот. И там обмеживаются межами улиц 1 травня, Кольцевой, Грибоедова э -э и нет, Коллеги, давайте таким, записка, таким образом. И, а, и я, я прошу прощения, давайте таким вот образом. Я, я высказал вот ту позицию, которая она есть, и о чем мы проговорили вчера с коллегами. Коллеги, вот депутаты Горсовета сейчас подсказывают, есть вот такое, такой документ. Вот, видите, разность мнений журналисты, они что же тоже проводят свои и расследования, и исследования. Я, вот если вы говорите, там секретно в таком. Я не вижу ну, какой-то проблемы. И я же вам сказал, что на следующей неделе мы соберемся. Вот, и мы должны, и без вас, я имею в виду это действие не произойдет. Мы соберемся и выскажем, почему? Потому что все депутаты горсовета будут принимать решения однозначно. А я сейчас речь овел. Вел о том, что а источник финансирования, чтобы это все правильно получилось. И вы прекрасно, вы на всех комиссиях присутствуете, и вы видите, что я еще раз говорю, для того, чтобы все получилось, надо денег. А у нас, к сожалению, гоков и медкомбинатов рядом с городом нету, поэтому мы понимаем. Сергей Стасович, я, я хочу вас Можливо, дали... А можно я вас перебью, Вячеслав, подождите. Я просто хотел понять. Мы уже с ними как бы на всех комиссиях. У нас здесь как происходит? Ну, да. Вообще для я, так понимаю. да я вот первый раз как бы ну Журналисты. вот э, в интермецию вот, да, и я хотел бы понять алгоритм. потому что я понимаю депутаты, вот, но вы же не народные депутаты, поэтому можем поправить. А у меня с говоря, встреча с журналистами. Вы, пожалуйста, присутствуйте. Ну давайте как-то не сбивайте Журналисты. вот алгорит. Да. До всяких Слушайте, я знаю, что это такие... Ребята, выборы сейчас подойдут, и мы знаем, что это за журналисты. Журналист, журналисту Рость. Поэтому, коллеги, давайте мы продолжим наш разговор и... Я бы хотел, чтобы мне журналисты задали питание. Пан, Вячеслав, я... От я не буду на Ваше питання Ваше відношення як, до, як громадянина міста Чернігова до того, що зараз на цій сесії планується продовжити той процес, що на території лісорозсадника Єлівщина, які постійно там вирощували саженці, зараз цю територію розпаювали і там будуть будувати на території лісорозсадника це фактично не теротериторії Єлівщини. і на цій сесії планується навіть зухвала акція отої соросадних поставити там назви вулиць і ще надати їм назви вулиць. Як ви ставите взагалі? До я в Черне... Вы спокойнее, я слышу, да. меня хорошо сосудит. Спокойнее. На да, да. Я услышал и... вопрос, не я... надо его по пять раз качать, этот вопрос. Я... Слава, не надо его по пять раз качать. И не надо вот эти термины, зухвалу, мы не на оппозиционном митинге, здесь все мы друг друга прекрасно знаем. Я вам отвечаю. Вот, это присвоение адреса. Вы, если вы сейчас говорите, что вот это, вот так, зухвало, вы решили распоевать, так это вы распоевали его еще лет 5-6 тому назад. И ваша вы... Видосы, и вы... Не вы не подавляю, минуточку. Вот. Не, не в декабре 11 -го года. Эта история 100 100. очень старая. 100. 100. Да, а распаювала его давно. Вот, мені подсказывают, в 2006 году нагороди корупційні дії. В'ячеслав, я на этот вопрос вам можу ответить так. Якщо ви вважаєте, що совершено преступление і корупційні дії, ви, як і громадянин цього міста і депутат, повинні зараз негайно повідомити в прокуратуру про вчинення злочину. Не треба в усній письмовій в формі. Далі.